Уважаемые пациенты и коллеги, в нашей клинике для вас работают центры решения конкретных проблем. Центр клеточной хирургии занимается восстановлением барабанных перепонок и голосовых складок при помощи стволовых клеток. Центр лора челюстно-лицевой хирургии — это место, где мы решаем сочетанные проблемы одномоментно, чтобы пациентам не приходилось оперироваться дважды. Центр эндоскопической хирургии уха занимается малоинвазивными операциями по восстановлению слуха, которые выполняются без широких разрезов и шрамов. Работа Центра лечения храпа и апноэ сна посвящена точной диагностике и решению проблемы от начала до конца. Врачи Центра восстановления голоса принимают всех пациентов с хриплостью независимо от причины и определяют тактику лечения после точной диагностики. Запишитесь на консультацию, поделитесь контактами со своими знакомыми.